получилось там 900 с копейками рублей, потому что что-то еще регулировали, чистили по тормозам, плюс рамочки поменяли. Мухов всех отмыли, это было бесплатно. Менеджер Вася прикольный чувак, поугорали с ним в процессе ТО. Ну и самое же главное, сказали, что пофиксили скрип обшивки, и что вообще это типа не гарантийный случай, но они, если смогут, сделают. А там даже в книжечке вот в этой синенькой написано, что если что-то скрипит или воняет, но не мешает ехать, то это не гарантийный случай.